Должно мужчине ходить, повесив голову, Симон. Слушай, Симон, видишь бур? Это бур не старейшины, это твой бур, и только твой. И этим самым буром ты, Симон, пронзишь небеса. Камина, бежим! Камина! Нет уж, Но... я не побегу. Ну и что, вас устраивает такая жизнь? Нравится дрожать в вечном страхе перед тряской обвалами? На поверхности никаких потолков нет! Хватит! Не сдаваться, не бежать, не сожалеть! Это наш с Симоном девиз!